У нас холодильник включен, и теперь мы хотим его поставить на функцию охлаждения, чтобы наша косметика хранилась в правильной температуре. И для этого мы просто передвигаем рычажок вверх. Загорается вот такой зеленый огонек. Написано Cool, холод. Это означает, что наш холодильник начал охлаждать. И сейчас послушайте, как он тихо работает. Его почти не слышно, поэтому он прекрасно может стоять в спальне. Он начал сразу же охлаждать, сюда уже сразу можно составлять крема. И дальше также мы с вами убеждаемся, что все, зеркало работает, можно красиво сидеть, краситься за своим туалетным столиком. В следующем видео рассмотрим, как включать функцию подогрева и зачем она нужна. А пока подписывайся, у нас товары для себя и на подарок.